Здравствуйте всем! Я педагог дополнительного образования, занимаюсь туризмом с детьми и кое-что хочу рассказать из своего опыта. Тема сегодняшнего занятия – средства приготовления еды в полевых условиях. Ну, самое простое – это костер. Не требует особых затрат, дрова есть почти всегда, но есть ряд препятствий. Первое. Иногда маршруты проходят по заповедникам, где запрещено разводить огонь. Второе. Постоянно вводится в последнее время в противопожарные режимы. Тоже разведение костров запрещено. Но можно использовать там при разведении костра, если стоите стационарно, например, на соревнованиях или базовый лагерь какой-нибудь, то можно использовать барабан от стиральной машинки. Очень хорошая штука. Пропиливается окошко, ставятся котелки сверху, делается там какие-нибудь крестовинка сверху, чтобы котелки поставить. Дрова подбрасываются, и доступ к кислороду есть, искры не разлетаются, можно готовить. Второе. Когда в походных условиях, то нужно вести с собой таганок. Их много в продаже. Вот самый простой. Упаковывается, вот, стейкуется, раскладывается, вот так две половинки, стейкуется между собой, ставится, подбрасываются дрова, можно регулировать ширину его, сверху ставятся котелки. Я предпочитаю пользоваться овальными котелками в походе, потому что их нести очень удобно. Для того, чтобы вода быстрее закипала, естественно, используем крышечки. Один, второй. Если раздвинуть, можно 3 котелка поставить. Все будет готовиться. Значит, не забываем, что в хвойных лесах разведение костров категорически запрещено, потому что пламя расходится очень быстро по старой хвое. Ну, на костре, конечно, готовить вкуснее всего, быстрее всего. Регулировку огня не надо никакого делать. Включается режим саморегуляции. Второй способ. Ну, он уже отошел. Есть такой бензиновый примус, шмель. Состоит он из емкости под бензин, насоса. Чтобы разобрать насос, сменить там колечко уплотнительное, есть прорезь такая, фасочка. И тут тоже совмещаем фасочку и откручиваем. Все, открутили. Вот тут резиновое колечко, которое снашивается. И когда сделали, все закрутили, затянули. Сюда заливается бензинчик при помощи вороночки, которая идет в комплекте. Вставляется насос, хорошо закручивается. Насосом накачивается воздух, чтобы было давление. Чтобы было сильнее, вот так сниму. Тарелочка, сюда заливается бензинчик, поджигается, чтобы сверху вся вот эта вот система прогрелась. Форсуночка стоит. Ну, ладно, прогревается после этого. После этого открывается. Пошла подача бензина. Так как нагретая верхняя часть, он начинает испаряться, смешивается с воздухом, поджигается, идет ровное пламя. И регулируется при помощи этого ключика уровень пламени, так же, как на обыкновенной газовой плите. Вот. Недостатки, естественно, что первое, бензин нужно носить с собой, жидкость очень такая проливающаяся.
очень горючие. Второе, ну он пожароопасен. При перегреве вот этот клапан срабатывает, отсюда струя бензина сбрасывает давление струей бензина. Он, естественно, загорается. То есть, ну, кто-то еще использует его. В нем есть ремнабор, вот прокладочки всякие, новая форсуночка, ключик для разборки форсуночки. Вот. Ну, не знаю, может кто-то пользуется, но еще недостаток, что расход бензина у него, ну, очень большой, примерно как у автомобиля Урал на холостом ходу. На одно приготовление пищи идет пол баллона примуса. Значит, следующее, сейчас наиболее распространенные, наиболее удобные газовые горелки. Они бывают разных типов. Если для стационара, там, для соревнований базового лагеря, то есть большие, очень удобно. У меня есть старенькая, уже переделанная. Вот. Ставится она вообще, система такая, что ставится она на газовый баллон прямо, маленький шланг-переходник, и закручивается, и поджигается, регулируется. Открывается, закрывается, так же, как на обыкновенной газовой плите. Вот. Эта подставка уже друзья помогли, сварили. Очень удобно. Шланг удлинили, используется баллон в стороне, можно более большой использовать. Ну, для базового лагеря одного 12-литрового баллона на 2 недели постоянной готовки, завтрак, обед и ужин, еще и чай вполне хватает. Становится сюда посуда любая, причем стоит очень плотно, очень хорошо. Если ее не толкать вот так сильно, то ничего его не будет, да? Естественно, можно использовать тут ветрозащитные экраны. То есть для базового лагеря оптимально, и цена у него небольшая. Дальше. Горелка для розжига. Ну, есть различные типы горелок. Есть наши друзья из Китая делают очень много таких горелок, но у всех есть недостаток. То есть, когда зажженная горелка переворачивается, она начинает пыхать пламенем. Вот. Они бывают там и за 200 рублей, и за 300 рублей. Хорошие горелки стоят достаточно дорого. Вот в этой горелочке, например, есть система подогрева газа. Когда он подогревается, он становится не жидкий, как в баллоне, а газообразный. И вот трубочка есть такая, пламенем она согревается. И буквально там секунд через 15-20 вот, он может работать в любом положении. Пламя не будет пыхать, будет очень хорошо. Пьезорозжигом все оборудовано. Вот. Как видите, в любом положении. Ну, для чего нужно? Чтобы быстро разжечь костер, разжечь печку, если нужно. При ремонте судов, когда, например, активировать клей нужно ПВХ, чтобы не открытым пламенем, а рядом нагреть воздух, и тогда можно приклеить заплаточку. Незаменимая вещь. Дальше. Для приготовления еды используются походные горелочки. Их много типов тоже есть. Они складные. Вот. Лучше иметь 2 горелочки с собой в поход. Вот. Пришли, разложили ее. Вот это вот так раскладывается. Есть вообще складываются маленькие. Вот. Все они отличаются по мощности, по типу баллонов. Вот этот вот горелка на переходнике под цанговый баллон. Ну, не знаю, мне больше нравятся цанговые баллоны. Вот закрыли его, подали газ, работает. Регулируется. Значит, в этой горелке тоже очень
Хорошо система подогрева газа. То есть вот трубочка идет, подача газа, проходит тут, подогревается и подается уже на горелку, именно на форсуночку. Значит, чем хороша горелка с подогревом газа? У нее по сравнению с другими при одинаковой мощности расход газа практически в 2 раза меньше. Вот. Есть горелочки, в которых, например, вот горелка, тут стоит разъем под баллончик, вот так вот соединяется. Но мне такие не нравятся, потому что очень много остается невыработанного газа внутри баллона. Если у вас есть шланг, значит, на горелочке, им очень хорошо. Кончается газ, вы потрясли его, он опять идет. Можно выжать баллон совсем досуга. Дальше. Если мы свернем переходник под цанговый баллон, тут горелка рассчитана еще на резьбовой баллон. Такие вот есть 400 грамм, 500 грамм, большие баллончики. Ну, мне не нравятся, они тоже одноразовые, их нельзя заряжать, очень дорогие. Вот. И они большие, и нести их в рюкзаке не очень-то удобно. Здесь, по-честному, у каждого свое мнение. Да, там газ лучше, соотношение пропан-бутана. Горят они больше. Дальше еще что хочу сказать по этим горелкам. Никакая горелка, какая бы она ни была не фирменная, в сырую погоду не надейтесь на пьезорозжиг. Намокает чашечка, намокает электрод, и искра не идет. То есть всегда имейте с собой спички или зажигалку. Вот. После того, как просохнет, она будет работать. И первое, что выходит из строя у всех горелок, это пьезорозжиг. Его можно, конечно, извратиться, заменить, от зажигалки поставить какой-нибудь, но проще иметь с собой спички. По технике безопасности с этими горелками. Первое. Нельзя, чтобы шланг попадал в зону горения. Несмотря на то, что он в оплеточке металлической, внутри там все равно резина прогорит, будет большой пых. Нет, не взорвется, но будет большой пых. Вот. Второе. Значит, что? Когда газ выработался, уничтожаете его как-то, или в помойку выкидываете, или там обжигаете, закапываете, не знаю. Но всегда его надо проткнуть ножом. Потому что при нагревании, когда вы будете там, даже на той же свалке, сами знаете, зачастую ее сжигают. Как ни парадоксально, мы боремся за экологию, но свалки горят, горят, горят. Попадет на такую свалку, будут взрывы. Если вы проткнули ножом, там мизерная часть газа, которая осталась, она просто выйдет, и баллон будет безвреден. Вот. Как котелки поставить? Видите, стоят хорошо. Если на большую группу, можно иметь 2 горелочки, то есть большие котлы, 2 горелочки параллельно поставлены и очень хорошо работает. В этом случае шланги должны быть у 2 горелок выходить наружу, сбоку. Ни в коем случае не внутрь, не по центру, чтобы не перегревались. Вот. Дальше. Для того, чтобы эффективнее было, используются ветрозащитные экраны. Вот такой экранчик разворачивается, ставятся прорези под шланг, закрывается вокруг кастрюли. Есть такие вот штучки, которые можно опустить, воткнуть в землю, чтобы экран не повалило ветром. Вот. Можно использовать дополнительно обыкновенную канцелярскую прищепку, чтобы она тоже его придерживала. Да? Ветрозащитный экран снижает расход газа очень значительно, при сильном ветре в 2 раза. Вот. Не задувает пламя,
быстро нагревается. У данной горелки расход газа 140 грамм в час горения. То есть литр воды, вот чайничек такой, кипит за 3 минуты. Вот. Ну, естественно, если у вас большой лагерь, то лучше использовать большую горелку с большим баллоном. Это будет дешевле по расходнику. Если у вас поход, то такие горелочки лучше всего. Если в горелке отсутствует система нагрева газа, значит, ну, я, по-моему, уже сказал, что при одинаковой мощности расход газа значительно вырастает. Дальше. Можно использовать на этих горелочках очень здорово. Типа кофейнички, капельные кофеварки. Становятся, нагреваются. Вот. Получается кофе. Для ухода за горелочкой есть специальные ключики. Такие они продаются в магазинах. Тут специальная иголочка для чистки форсуночки. Вот. Ключик для разборки горелки. И еще один ключик уже. Вот он. Тут под ключик прорези. Тут под ключик. Ну, иногда у нас убегает приготавливаемая еда. Забивается. Видите, форсуночку можно прочистить все при помощи ключика. Весит он немного, но с собой иметь лучше всего. Транспортировка происходит. Складывается, убирается в чехол и упаковывается в рюкзак. Дальше. Есть мультитопливные горелки. Они могут работать как на бензине, так и на газу. Но цена, честно говоря, отпугивает. Да, кому надо, кто на этом сильно завязан, что ему нужен и газ, и бензин, использовать там, где что есть, да, можно заморочиться, там за 20 тысяч купить. Вот, нормальную мультитопливную горелку. Есть система для приготовления пищи, то есть в нее входит горелочка с креплением и специальный котелок, который наворачивается на крепление горелки, и ее можно даже переносить за ручку котелка. Горелка будет внизу, причем на котелке внизу есть ламели, которые нагреваются и увеличивают теплоотдачу. Расход газа там, соответственно, еще меньше. И время приготовления пищи за счет того, что крышка плотно прилегает, тоже уменьшается в разы. Ну, естественно, вот эта вот система тоже стоит больше 20 тысяч. И причем там уже не выберешь, на сколько человек, там можно купить на одного, на двух или на трех. Больше котелки, такие системы найти очень сложно. И, соответственно, и цена возрастает 20, 25, 30 тысяч. Вот. Ну, кому что надо. В общем, осветил сегодня все основные направления по приготовлению пищи, по оборудованию. Вот. Котелки предпочитаю овальной формы, которые собираются один в один, потому что так проще транспортировать. Есть, конечно, посуда, да, она стоит дорого. Посуда для газовых горелок у меня пока нет, но надеюсь приобрести. Вот. Там тоже время приготовления еды сокращается за счет того, что там плотные крышечки на них, они круглые кастрюльки. У нее входят 3 кастрюльки, сковородка, друшлаг, ну и ненужные вещи типа пластиковых тарелок, пластиковых кружечек. Вот. Но сама посуда очень актуальна. Вот. И тоже упаковывается в специальный мешочек, сумочку, и помещается в рюкзак. Все один в один, и еще чайничек вот такой. Вот такой чайничек тоже в этом рюкзачке. То есть там можно выбрать на 5-6 персон, на 7-8 персон, на 10-12 персон.
Ну, соответственно, и цена будет возрастать. Вот. Всем спасибо за внимание. Я буду рад, если вам это поможет в выборе в дальнейшем оборудования для походов и лагеря.